17-го утра на стартап шоу в эфире и два смарт гаджета уже також подключились до работы. Лайкай, мистер, мистер Садик. Айтишники <свят> чего только не придумывают <свят> в этом мире. Сейчас представьте себе японцы, те самые вот, которые придумывают самые интересные стартапы всего мира, представили панораму под названием Cat Street View города Хиросима для котов. Она полностью снята с высоты кошачьего роста. Так, незадача Краскамура, значит, была на котики, дали, дали ему, дала им полностью все воли на этом будущее, они там бегали и зафиксировали всю эту карту. А потом створили ну, майже как а, Google Street View. И теперь можно бачить, знакомиться с котиком, это кисковые. На карте отмечены магазины и все встречающиеся на пути уличные коты, которые по знакомству могут, так сказать, здороваться с тем гуляющим, вот, о которых можно получить лаконичную справку. Например, в этой будке проживает кот под названием Саня. А, Я не знаю, почему Он рыжик пыжик. Чем больше котики в из 30 новин, тем краще життя. А почему в этом были виноваты айтишники, как в начале склада? Потому что это они же сами и придумали, и разрабатывали всю эту карту. Ну а тепер ми повертаємося до Америки. Виявляється, що американці зробили спеціальний гаджет, який буде контролювати чистоту вашого повітря. Точніше, її забруднення. Отже, як це відбувається? Гаджет має назву має назву сенслі, і він якраз буде визначати, скільки там е, кількість пилу знаходиться у повітрі, також газу, або ж інших речовин. І в результаті буде видавати всю інформацію на ваш смартфон. Ви можете прочитати, або ж навіть буде сигнал, якщо занадто забруднене повітря, і вам необхідно буде одягати маску, або ж або ж, наприклад, воло. Противогаз, например. Действительно, потому что система написана, что способна обнаруживать утечку газа, предупреждать о высоком содержании углекислого газа, дыма и мелких частиц. И вообще все это, естественно, создано для того, чтобы человеку обеспечить жизнь и безопасность. И при необходимости гаджет позаряжается с помощью микро-USB, а сейчас вообще собирает средства на серийное производство прототипа. Вот. И, собственно, надеемся, что в дальнейшем мы будем точно знать, как много свежего воздуха ежедневно а мы выбираем себя и наши легкие. А, рады, буду, будут рады подобному приложению. Есть действительно отель под названием Ice Hotel, и в нем есть невероятные условия для проживания. Там было сыграно за всю историю около, около тысячи просто свадеб, и, э, скорее всего, вот мы сейчас даже можем посмотреть, э, скорее всего, еще не один год ребята порадуют это. Вот живет ему с тем, что двадцать четыре строки супер... уже працюється и готель полностью складений из льда, побудованный И, дурече, у каждого из люксів находится арт-фаруда. Вот, наприклад, величезний слон, який Зроблений Анною Софією. Маа. ця художниця робить також із льоду такі дуже цікаві арт-проекти. І що цікаво, що на цей раз саме на 26 річчя цього готелю, сам він зроблений більший. І туди пішло неймовірна кількість тонн льоду. І при цьому тепер же стіни будуть на 10 сантиметрів товст, товстіші за звичайні, наприклад, минулого року. Ну а ще там постійно проходять якісь івенти. Ну, про весілля ми вже казали дні народження. Просто мандрівники бажають викласти, наприклад, тисяч. 1400 400 доларів або ж 1700 доларів для того, щоб тільки переночувати та побачити справжню казку, тому що там північне сяйво е, розгортається на небі. То дзвоник спеціальний по цьому готелю, і люди виходять дивитися на це диво. Всім посітителям предлагається в ателі, є термобільйов спеціальний, адіяли всівазможний міха і шесть і гаряча кава. Друже, додається модню більше фану креативу та смарту. Стартап шоу з в одному продовжується. Далі оста. останні новинки зі світу IT-технологій. Охож, эти э, братья и сестры знаменитых людей Порой так, нечто вытворяют Они всегда пытаются заработать деньги на своих родичах. А тут вообще отбывается святотатство То есть оживляет саму Витни Хьюстон Что правда в голограммой. И Постаралась сестричка такая, Сестра Пэт Она пообещала, что в 2016 году Зрители вновь будут сидеть в мурашках в зале И наблюдать за прекрасным звучанием и пением Витни Хьюстон но только, правда, уже в виде голограммы. Проект будет реализован за счет инвестиций греческого миллиардера алки Дэвида, который возглавляет компанию Hologram. И пока анонсирован один концерт, который состоится в одном из крупнейших городов США и будет транслироваться по телевидению и, естественно, в интернете. Поэтому мы вправе будем наблюдать и довольствоваться прекрасными нотами этой сумасшедшей, сладкоголосой, прекрасной, легендарной звезды Тож! Хюстен! До речі, сама сестричка Вітні Хюстен пояснила, що вона хоче запустити цей проект не тільки для того, щоб заробити гроші, а у першу чергу для того, щоб люди змогли оцінити з різних точок погляду талант таланту Ну що, Ваші руки не для стуки, ваші не для. Нарвуется, Итак, нарвуется. Все, все, уже завершается день, мы рады вам сообщить, что таки завтра все равно встречаемся, ровно в 2, потом в 3, в 4, в 5, и мы будем рады видеть вас опять!